Ребят, всем здорово. Забыл сегодня GoPro-шку взять, поэтому на смартфон записываю. В общем, на холодном у меня на моторе есть небольшой стук гидрокомпенсаторов. Рекомендовали попробовать вот такую вот присадку. Называется Liqui-Moly стоп-шум гидрокомпенсаторов. Когда машину заводишь, вот первые минуты 2-3, вот эти вот, эти сами гидрики стучат. Попробую решить вопрос малой крови, как говорится, заодно протестируем. Сейчас ее прям залью. Ну и посмотрим, какой результат будет там, я не знаю, через 1000 километров как проеду. Хотя бы нет, хотя бы 500. Вот. И потом запишу уже, соответственно, продолжение. Вот такая вот присадка, все наверняка вы ее видели. Сделана в Германии. Покупал в фирменном магазине, посмотрел на сайте, у нас, говорят, подделок много. Ну и сейчас мы ее, соответственно, зальем в мотор. Короче, вот такой бутыль заливается на 6 литров масла. У меня 6,5 в моторе. Неудобно снимать и заливать. Короче, чуть-чуть промазал. Но ничего, я думаю, это не проблема. Все, масло залил, правда, присадку залил, правда, немножко промазал. Ну, сейчас, скорее всего, никаких стуков не будет, потому что мотор уже прогретый. Сейчас работает ровно, ничего не стучит. И если сечет у меня глушитель, но я им чуть позже буду заниматься. Сегодня у нас какое число? 9 число. Пробег у меня сейчас 193 425 километров. Ну, не знаю через сколько, может через 100, через 200, а может несколько раз сниму. Скоро собираюсь поехать в дальнюю поездку. И я думаю, там еще заодно сразу и затестим вот эту фигню. Это долговременный очиститель инжекторов. Многие на форуме ребята советовали. Попробую. Итак, ребят, значит, проехал я с момента того, как залил присадку, уже 180 километров. Сегодня у нас 13 число, соответственно, прошло 4 дня. Что могу сказать? Ну, к сожалению, цокот не прошел. Возможно, он стал слышаться чуть потише, но все-таки я думаю, что это не с этим связано. Я вчера еще ездил, поменял всю выхлопную систему от коллектора до самой задницы. И вот к этим звукам, которые вот цокают, как гидрокомпенсаторы, еще прибавлялся секущий глушитель. Поэтому сейчас кажется, что вроде тише, но все равно звук есть. К сожалению, на мой взгляд, нельзя сказать, что присадка нормально сработала, нормально отработала. Поэтому в комментариях я на Дзене писал эту статью. Многие порекомендовали попробовать поменять масло. У меня сейчас залита фордовская формула F, и его что-то как-то достаточно сильно ругают. Поэтому следующий шаг. Попробую перезалить новое масло, хотя это тоже по факту новое. Ну и посмотрим, какой результат будет. На данный момент констатирую факт, что вот эта присадка, по крайней мере в моем случае, возможно на других моторах она сработает, возможно у меня просто действительно уже механический износ гидрокомпенсаторов, но звук есть. Он не критичный, то есть на холодную заводишь, и, соответственно, вот этот цокот слышно. Он постучали, потом пропали. Уже когда мотор прогрет, звука никакого нет. В общем, как-то так. В следующем ролике расскажу про присадку для топлива. Ее я тоже уже испытал. Там результат намного более очевидный и более прикольный. Ну и потом расскажу о том, как я менял выхлопную систему и удалял катализаторы. В общем, как-то так.